Марк Твен. Мак-Вильямсы и автоматическая сигнализация от воров. Сперва беседа текла легко и плавно. От погоды мы перешли к видам на урожай, от видов на урожай к изящной словесности, от изящной словесности к сплетням, от сплетен к религии. Потом, сделав рывок, мы каким-то образом завели речь об автоматической сигнализации от воров. И тут мистер Мак-Вильямс начал горячиться. Когда я вижу, что мистер Мак-Вильямс горячится, я сразу умолкаю и даю ему излить свои чувства. Вот что он рассказал мне, с трудом справляясь с охватившим его волнением. Что касается автоматической сигнализации от воров, мистер Твен, я не дам за нее ломаного гроша. Сейчас я вам расскажу почему. Когда постройка нашего дома шла к концу, выяснилось, что у нас осталось немножко денег. Уж не знаю, как водопроводчики их проморгали. Я хотел пожертвовать эти деньги на спасение язычников. У меня всегда была слабость к язычникам. Но миссис Мак-Вильямс заявила, что хочет поставить в доме сигнализацию от воров. Пришлось пойти на компромисс. Видите ли, если мне хочется одного, а миссис Мак-Вильямс другого, и мы решаем поступить так, как хочется миссис Мак-Вильямс, а мы всегда решаем только так, это называется у нас «пойти на компромисс». Так вот, приехал специалист из Нью-Йорка, установил сигнализацию, взял $325 и отбыл, заверив нас, что теперь мы можем спать спокойно. И действительно, мы спали спокойно, около месяца. Однажды ночью запахло дымом, и я получил приказ встать и выяснить, в чем дело. Я зажег свечку, пошел к выходной лестнице и встретил там грабителя, который уносил корзину с нашей оловянной посудой. В темноте он принял ее за столовое серебро. Он курил трубку. Я сказал: «Друг мой, мы не разрешаем курить в комнатах». Он ответил, что впервые в доме и не знает, какие у нас правила. Он добавил, что бывал в домах не хуже нашего, и ни разу никто не запрещал ему курить в комнатах. Он сказал также, насколько ему известно, подобные правила вообще не относятся к грабителям. Я сказал: «Если так, курите на здоровье». Хотя лично я сомневаюсь, что в правилах, которым подчиняется даже епископ, нужно делать исключение для грабителя. Поступать так значило бы подрывать нравственность. Однако ближе к делу. Как вы смели залезть в дом тайным, недозволенным образом, не давший сигнала против воров? Он заметно смутился и сказал виновато: «Тысячи извинений. Я не знал, что у вас установлена сигнализация от воров, а то непременно воспользовался бы ею. Умоляю вас никому не рассказывать о моем проступке. У меня старики-родители, и если они узнают, сколь грубо я нарушил священные традиции нашей христианской цивилизации, это может роковым образом ускорить их переход из всей земной юдоли в великие и бескрайние просторы вечности. Нет ли у вас спички?» Я сказал: «Ваши чувства делают вам честь. Впрочем, если позволите критическое замечание, метафоры вам не даются. Чиркать о подметку бесполезно. Эти спички загораются только когда вы чиркаете о коробок, да и то реже, чем хотелось бы. Вернемся к нашему разговору. Как вы сюда попали?» «Через окно на 2-м этаже». Он не врал. Я выкупил у него оловянную посуду по ценам ломбарда без скидки, пожелал ему спокойной ночи, запер за ним окно и отправился с докладом к фельдмаршалу. Наутро мы вызвали специалиста из Нью-Йорка. Он приехал и разъяснил нам, что сигнального звонка не было потому, что сигнализация проведена только на 1-м этаже. Ничего глупее я в жизни не слышал. Это все равно, что идти в бой, надев латы только на ноги. Специалист провел автоматическую сигнализацию от воров на 2-м этаже, получил свои $300 и удалился. Немного спустя, проходя ночью по дому, я встретил на 3-м этаже грабителя, который, нагрузившись нашим добром, готовился спуститься по приставной лестнице. Сперва я решил пробить ему череп бильярдным кием, но потом, увидев, что вор занимает позицию между мной и стойкой для киев, счел более правильным пойти на соглашение. Я выкупил у него наши вещи по узаконенной таксе минус 10% за пользование хозяйской лестницей.
Наутро мы снова послали за специалистом и за $300 провели сигнализацию на 3-м этаже. К этому времени наш сигнализационный указатель достиг неслыханных размеров. Это был щит на 47 точек с обозначением всех комнат и печных труб в доме. Его можно было принять за гардероб средней величины. В изголовье нашей кровати был установлен сигнальный гонг размером с умывальный таз. Из дома к спальне кучера в конюшне вел электрический провод, а над подушкой у кучера висел второй гонг, не менее внушительного вида. Теперь все было в порядке, если не считать небольшого упущения. Ровно в 5 часов утра, когда кухарка открывала кухонную дверь, чтобы растопить плиту, гонг начинал звонить. Когда это случилось в первый раз, я решил, что настало светопредставление. Не думайте, что я пришел к этой мысли лежа в постели. При первом же ужасающем звуке гонга вы вылетаете из постели и несетесь по дому как вихрь, пока не врежетесь в стенку. После этого вас словно скручивает, и пока кто-нибудь не захлопнет кухонную дверь и не выключит сигнализацию, вы извиваетесь всем телом, подобно пауку, попавшему на горячую вьюжку. Если хотите знать мое искреннее мнение, на свете нет другого звона, который хоть отдаленно напоминал бы звон этого гонга. То, что я вам описал, происходило каждый божий день, ровно в 5 часов утра, и обходилось нам всякий раз в 3 часа мучительной бессонницы, потому что сказать об этом гонге, что он пробуждает ото сна, значит ничего не сказать. Он пробуждает тело и душу вашу, и угрызение совести. Можете быть спокойны, что, услышав этот звон, вы будете бодрствовать 18 часов подряд, будете так бодрствовать эти 18 часов, как не бодрствовали еще ни разу в жизни. Однажды посторонний человек скончался у нас на руках, и мы ушли к соседям, оставив его тело на ночь в нашем доме. Быть может, вы думаете, что умерший дожидался дня страшного суда? Нет, сэр. Он восстал из мертвых ровно в 5 часов на следующее утро самым поспешным и непринужденным образом. Я знал это наперед, меня можно было даже не предупреждать. Он жил потом припеваючи. Получил страховую премию в бесспорном порядке, потому что кончина его была засвидетельствована. Мы приближались быстрым шагом к могиле. Так истощила нас бессонница. Не оставалось ничего другого, как снова вызвать специалиста. Он приехал, вывел провод за кухонную дверь и установил переключатель, чтобы отсоединять сигнализацию. На беду Томас, камердинер, всегда делал одну и ту же крошечную ошибку. Вечером, идя спать, он отключал сигнализацию, а утром, как раз к приходу кухарки, включал ее. И с первым же ударом гонга мы опять проносились по дому, выдавливая стекла на своем пути. К концу недели стало ясно, что переключатель – это ловушка для простофиль. Попутно выяснилось также, что у нас в доме обосновалась целая банда грабителей. Они поселились не с тем, чтобы нас грабить. К этому времени дом уже был почти пуст, а чтобы скрываться от полиции. Сыщики шли за ними по пятам, и они здраво рассудили, что в доме, оборудованном самой усовершенствованной сигнализацией от воров во всей Америке, их будут искать в последнюю очередь. Ничего не оставалось, как снова послать за специалистом. На этот раз его осенила гениальная идея. Он установил переключатель таким образом, что, открывая кухонную дверь, вы в то же время отсоединяли сигнализацию. Гениальность пришлось оплатить сторицей. Что же получилось? Вечером, не полагаясь более на неустойчивую память Томаса, я сам включал сигнализацию. Но вслед за тем, как только в доме гасили свет, грабители запросто заходили в кухню и отсоединяли сигнализацию, не дожидаясь прихода кухарки. Мы попали из огня до в полымя. Месяцами мы не могли приглашать гостей, так как на всех кроватях в доме дремали грабители. В конце концов я набрел на разумную мысль. Вызванный по моему требованию специалист отвел сигнализационный провод в конюшню и там же установил переключатель. Теперь кучер сам включал и выключал сигнализацию. Новая система работала идеально. Мы снова вкусили мир, приглашали гостей и наслаждались жизнью. Но с течением времени неукротимая сигнализация от воров придумала новый выверт. В одну прекрасную зимнюю ночь мы были выброшены из постели страшными звуками гонга. Добредши до указателя,
Мы зажгли газовый рожок и прочитали слово «детская». Миссис Мак-Вильямс тут же свалилась замертво. Я сам с трудом сохранил самообладание. Под ужасающий звон гонга я стоял, сжимая в руках дробовик, и ждал, пока встанет кучер. Я знал, что гонг уже поднял его, и он выбежит с ружьем, как только оденется. Я выждал, сколько требовалось, прокрался в соседнюю комнату и, выглянув в окно, увидел во дворе смутный силуэт кучера, стоявшего с ружьем на изготовку, чтобы стрелять по первому моему знаку. Тогда я ворвался в детскую и открыл огонь. Кучер выпалил немедленно вслед за мной, целясь в блеснувшее пламя моего дробовика. Оба выстрела были высокорезультативными. Я искалечил няньку. Кучер опалил волосы у меня на затылке. Мы зажгли свет и вызвали по телефону хирурга. Грабителей в доме не оказалось, все окна были на запоре. В одном, правда, не было стекла, но виной была пуля кучера. Мы снова стояли перед неразрешимой тайной. Гонг забил тревогу в полночь без всякого видимого повода, воры не обнаружены. Специалист прибыл по вызову, как обычно, и разъяснил, что произошедшее было ложной тревогой. Он сказал, что беда невелика, произвел капитальный ремонт сигнализации в окне детской комнаты, получил следуемое вознаграждение и отбыл. Что мы вытерпели от ложных тревог в последующие 3 года, не опишет ни одно перо. Первые 3 месяца я мчался с дробовиком в руках в комнате, обозначенной на указателе, а кучер оказывал мне вооруженную поддержку со двора. Всякий раз выяснялось, что стрелять не в кого, и все окна на запоре. На следующее утро мы посылали за нашим специалистом. Он ремонтировал проводку то в той, то в другой комнате, утихомиривал их на недельку-другую и присылал нам счет примерно такого содержания. Провод, изоляторы, 2 часа работы, воск, лента, шурупы, перезарядка батареи, 3 часа работы, шнур, смазка, пондовский экстракт, пружины по 50 центов штука, железнодорожные расходы, итого 19,77. Дело пришло к естественной развязке. После 300 или 400 ложных тревог мы перестали обращать на них внимание. Сброшенный с кровати ударом гонга, я не спеша поднимался на ноги, не спеша отключал очередную комнату от сигнализационного провода и шел досыпать. Скажу больше. Раз отсоединив комнату, я больше не подключал ее вообще и даже не думал посылать за специалистом. Нетрудно догадаться, что через некоторое время я отсоединил все комнаты в доме от сигнализации, и она прекратила свое действие. Именно в это время, когда мы оказались совсем без защиты, случилось самое страшное. Однажды ночью пришли воры и украли сигнализацию от воров. Да, сударь, украли ее начисто, целиком и полностью, не забыв ни единой мелочи. Они унесли пружины, звонки, гонги, батареи, 150 миль медного провода, не оставили даже самого маленького винтика, чтобы нам было что проклинать. Я имею в виду вспоминать с благодарностью. Получить ее от воров обратно было нелегко, но в конце концов я добился этого. Не бесплатно, разумеется. Представитель фирмы, которая ставила нам сигнализацию, заявил, что он рекомендует поставить ее вновь, дополнив аппаратуру новейшими усовершенствованиями, патентованными пружинами в окнах против ложных тревог и патентованным часовым механизмом, который автоматически включает сигнализацию вечером и отключает утром. Нам понравилось это предложение. Пообещав закончить проводку за 10 дней, монтёры приступили к работе, а мы уехали на летний отдых. Проработав 2 или 3 дня, они тоже уехали на летний отдых. Тогда в дом въехали грабители и приступили в свою очередь к летнему отдыху. Когда к началу осени мы вернулись, дом был пуст, как холодильник с пивом, забытый в помещении, где трудятся маляры. Мы обставили дом заново и спешно послали за нью-йоркским специалистом. Он приехал, закончил проводку сигнализации и сказал: «Этот часовой механизм будет подключать сигнализацию каждый вечер в 10 часов и отключать ее утром, без 5:45. Все, что от вас требуется, это заводить его раз в неделю, остальное он возьмет на себя». 3 месяца мы жили как в раю. Фирма, разумеется, предъявила огромный счет, но я сказал, что оплачу его не ранее, чем уверюсь, что сигнализация работает безупречно. И я назначил им 3-месячный срок.
После этого я оплатил счет. На следующий день, ровно в 10 часов утра, сигнальный гонг загудел, как 10 тысяч пчелиных ульев. Ознакомившись с инструкцией, я перевел стрелки на циферблате часового механизма на 12 часов вперед и выключил сигнализацию. Ночью произошла вторая осечка. Я передвинул стрелку еще на 12 часов вперед, на этот раз, чтобы включить сигнализацию. Так шло неделю или две. Потом приехал нью-йоркский специалист и заменил часовой механизм. В дальнейшем он приезжал менять часовой механизм каждые 3 месяца, но делу не помог. С необъяснимым коварством этот механизм включал сигнализацию днем и отказывался включать ее ночью, а если мы вставали с постели, чтобы включить сигнализацию без его помощи, он тут же отключал ее снова, стоило отойти на 2 шага. Такова история нашей автоматической сигнализации от воров. Я рассказал вам все в точности, как было, ни слова не придумал, ничего не преувеличил. Так вот, сударь, проспавший 9 лет в одном доме с грабителями, оплачивая все эти годы сигнализацию от воров, чтобы оберегать воров, оплачивая из собственного кармана, потому что с них, как вы понимаете, я не получил даже ломаного гроша, я пришел к миссис Мак-Вильямс и сказал ей, что сыт по горло. Заручившись ее согласием, я снял сигнализацию прочь, выменил ее на собаку и пристрелил собаку. Не знаю, как вы, мистер Твен, а я считаю, что все эти сигнализации изобретены специально на пользу ворам. Пожар, бунт и гарем вместе взятые. Вот что такое сигнализация от воров. Но пожар, бунт и гарем имеют наряду с отрицательными чертами и некоторые положительные. А сигнализация от воров их не имеет. Будьте здоровы. Мне сходить.